При заключении договора с строительной компанией самый первый и самый главный вопрос от вас всегда должен звучать так: какова будет последовательность ремонта моей квартиры? Первое – это прозрачность сроков выполнения работ и видимость отставания от этих сроков, а соответственно выявление причин и контрмеры. Второе – вы будете точно знать, когда нужно закупать тот или иной чистовой материал, а также когда приглашать замерщиков мебели. Третье – когда готовиться к приемке того или иного этапа и подготовиться к его оплате. И четвертое – видимость выполнения подготовительных работ, от которой зависит качество и сроки последующих этапов.